провели первый отборочный этап соревнований Кубок Министра внутренних справ по 2017 по волейболу. В данных соревнованиях принимали участие 6 команд. Команда от Головного управления национальной полиции, Министерства надзвичайных ситуаций, Миграционная служба ДДУВС, Университет внутренних справ, а также полиция охраны Кривого Рога. По, по результатам проведенных соревнований в тяжелой борьбе победила команда главного управления. Национальной полиции заняла первое место. Достойно отыграли ребята. Второе место заняла команда надзвучайных ситуаций МЧС. И третье место ДДУВС «Курсанты». Наша команда будет участвовать во втором этапе. Второй этап у нас будет проводиться 11 апреля. К нам приедут победители из Харьковской, Запорожской, Донецкой и Луганских областей. Победитель будет участвовать в городе Киеве.